праздником Победы, дорогие наши ветераны! В преддверии Великой Победы давайте вспомним тех солдат, людей, благодаря которым мы живем. Юлия Друнина, Зинка. Мы легли у разбитой ели, ждем, когда же начнет светлеть. Под шинелью вдвоем теплее, на продрогшей сырой земле. Знаешь, Юлька, я против грусти, но сегодня она не в счет. Дома в яблочном захолустье мама, мамка моя живет. У тебя есть друзья, любимый. У меня лишь она одна. Пахнет хатик вошнёй и дымом. За порогом бурлит весна. Старый, кажется, каждый кустик беспокойную дочку ждет. Знаешь, Юлька, я против грусти, но сегодня она не в счет. Отогрелись мы еле-еле, вдруг приказ выступать вперед. Снова рядом в сырой шинели светлокосый солдат идет. С каждым днем становилось горше, шли без митингов и знамен. В окружении попал под оршей наш потрепанный батальон. Зинка нас повела в атаку, мы пробились по черной ржи, по воронкам и буеракам, через смертные рубежи. Мы не ждали посмертной славы, мы со славой хотели жить. Почему же в бинтах кровавых светлокосый солдат лежит? Ее тело своей шинелью укрывал я, зубы сжав. Белорусские хаты пели о рязанских глухих садах. Знаешь, Зинк, я против грусти, но сегодня она не в счет. Дома в яблочном захолустье мама, мамка твоя живет. У меня есть друзья, любимый, у нее ты была одна. Пахнет в хате квашной и дымом, за порогом бурлит весна. И старушка в цветастом платье у иконы свечу зажгла. Я не знаю, как написать ей, чтоб она тебя не ждала. С праздником Победы, дорогие наши ветераны!